На участках, на полях, которые прилегают к мусоросвалкам, было обнаружено очень много мусора в виде полиэтиленовых мешков. Мы обратились в Примарию, в экологическую службу. Реакция была. Компания, которая отвечает за мусоросвалки, очистила одно поле возле лечебного корпуса. Но, к сожалению, через пару дней там мусор опять появился. То, что за масло не перечисляете, вот это? Ни Тараклия, ни муниципальное предприятие АП-канал, которое оказывает услуги, пока на сегодняшний день не представило нам документы ответственных за данные свалки, кто их обслуживает, кто за них отвечает. Мы актом запросили, официальным запросом, ждем ответ. Необходимо принять срочные, жесткие меры по недопущению загрязнения и очистить это. Потому что все, что попадает в землю, рано или поздно попадает в воду и потом влияет на наше здоровье. В компетенцию АП-канала входит сбор и вывоз мусора на мусоросвалки, но не входит уборка прилегающих мусоросборникам территорий и не входит в их компетенцию уборка мусорных полигонов. Это дополнительная оплата, которая идет из средств Примарии, потому что в тариф на мусор, который установлен для населения 30 леев на один дом и 20 леев на квартиру, не включена позиция обслуживания мусоросвалок. Учитывая, что свалки не огорожены, свалки не охраняются, на свалке нет персонала, то они самостоятельно этот мусор там и выгружают. Другой проблемой является то, что к свалкам нету дорог с твердым покрытием, поэтому в осенне-зимний период даже добросовестные люди, которые хотят вывести мусор, могут не доехать до мусоросвалки и высыпать его где-то на подъездах на той дороге, до того момента, где есть дорога. Поэтому мусор и скапливается в лесопосадках, в полях, на лугах.